Привет, ребят! Сегодня короткое видео. Нашел я стук. Постоянно ехал, и у меня стучало, думал, стойка, хотя стойку поменял, новая. А сегодня нашел, где это стучит. Оторвалось крепление. Не знаю, на чем оно там держалось. Я не нахожу. Там болт должен или заклепка. В общем, и вот оно стучало. Так вот, при езде какой-то, я думаю, стойка, не стойка. Вот такие вот дела. Поэтому сейчас буду что-то придумывать здесь. Вот так вот он должен стоять. И будет порядочек. Удачи!